Здравствуйте, уважаемые подписчики и зрители нашего канала. Наверное, у каждого в доме скапливаются где-нибудь под раковиной старые кусочки мыла. Они становятся совсем небольшого размера, и ими неудобно мылить руки, а выкидывать вот жалко, и многие складируют. И отличным решением станет быстро сделать из этих обмылков полноценное мыло. Остатки мыла нарежьте ножом или натрите на терке. Затем поместите в емкость и добавьте немного воды, чтобы она не закрывала мыло полностью. И отправьте на 30 секунд при средней мощности в микроволновку, предварительно накрыв крышкой. Когда время выйдет, нужно достать, перемешать мыло и поставить обратно в печь еще на 15 секунд. Короткие промежутки времени под высокой температурой в этом процессе необходимы, чтобы мыльная масса не закипела. И так повторять это следует до полного растворения. Когда мыло растворится полностью, разлейте его по формочкам и дайте 2 дня, чтобы застыть.